Камин компании Метабел Сена. Рассчитана на обогрев помещения до 70 квадратных метров, то есть мощность данной модели составляет 7 киловатт. Также мы можем видеть две регулировки. Одна располагается снизу, одна сверху. Это регулировки контроля горения. Снизу у нас имеется ящик, который закрывается с помощью магнита. Подключение дымохода здесь оно есть как верхнее, так и заднее. Ниша под зольный ящик и в ней зольный ящик, что делает эксплуатацию более удобной и обслуживание. По стенкам вермикулит, на дне у нас лежит шамот. Это тоже очень хороший материал для футировки. Имеется полноценное каминное стекло с функцией очистки. Если мы сравним в соотношении цена на данный момент и качество, то это один из таких лучших вариантов, если мы ищем что-то для, скажем, отопления дачи, небольшого дачного дома особенно, то это в принципе один из таких идеальных вариантов.